Ассаламу алейкум всем держателям подписки. Продолжаем вещание цифровой образовательной индустрии с учетом перспектив развития современных тенденций. В данный момент я нахожусь на приложении Trust Wallet. Вот так оно выглядит. Trust Wallet. Всем, кто не знает, Trust Wallet является мультимонетным децентрализованным кошельком. То есть это холодный кошелек, холодный в том плане, что никто, кроме зарегистрированных пользователей, не может обнародовать финансовые ресурсы пользователя кошелька. Даже государство со своим авторитетным влиянием не сможет взломать этот кошелек. В случае, если у вас долги перед кредиторами, долги в финансовых институтах или же долги перед государством, никто не сможет взломать и похитить ваши данные, если вы только сами не предоставите ваши коды доступов на Trust Wallet. Это децентрализованный кошелек, у разработчиков нет центральной базы данных, с которой можно было бы спросить разрешение на обнародование ресурсов конкретного пользователя. Кошелек не сотрудничает с банками, подконтрольными государству. Это децентрализованная система с защитой от кибервзломов. И по сегодняшний день Trust Wallet является одним из лучших инструментов для хранения своих ресурсов. Есть подобные кошельки, например, MetaMask, Ronin Wallet и так далее. Не буду перечислять все. Возможно, буду вещать, следите за каналом, буду рассказывать. Есть очень хорошие кошельки. Trust Wallet можно бесплатно скачать на Play Market и установить на любом смартфоне. Нужно пройти полную регистрацию и пользоваться на здоровье. Почему называется мультимонетным? Потому что в кошельке можно хранить мультикосмические размеры в валютах, можно до миллиарда хранить. Даже на Каспи кошельке есть ограничения в размерах по хранению финансовых ресурсов, а на Trust Wallet нет ограничений. Вообще полная свобода. И я настоятельно его рекомендую всем, кто занимается добычей цифровых ресурсов. В нижнем разделе кошелька есть панель управления. Это вот кошелек. Вот кошелек. Также есть DApps, это магазин децентрализованных приложений. DEX это обмен, здесь можно обменивать монеты, например, BNB на биткоин или биткоин на BNB, как хочешь, ну и настройки. Самое интересное находится вот в децентрализованных приложениях, вот магазин децентрализованных приложений, и тут очень много интересных продуктов, которые востребованы сегодня в мире и вообще во всей метавселенной.